Откройте, пожалуйста, книгу числа. Это Ветхий Завет. Это Ветхий Завет. Числа. Мы открываем 13 главу. Книгу числа. 13 глава. Числа. Я буду читать сначала первые 3 стихи. С 1 по 3 стихи. А потом будем читать 26 стиха по 34 стихи. Но мы начинаем с 1 по 13 стихи. Книгу числа. Откройте и слушайте. Аллилуйя. После сего народ двинулся из Асирофа и остановился в пустыне Фаран. И сказал Господь Моисею, говоря: пошли от себя людей, чтобы они высмотрели землю хананейскую, которую я даю сынам Израилевым. По одному человеку от колена отцов их пошлите, главный из них. Историю, которую я только что читал, это то, что Библия называет история заглядатаев. Это как шпионов. Заглядатые — это как шпионы. Бог только что освободил детей Израилевых с плена египетского. Бог только что освободил их. И когда Бог освободил их, Он обещал привести их в какую-то землю. И эта земля называется хананейская земля. Но Бог начал назвать эту землю по-другому. Бог назвал эту землю не хананейскую, но Бог начинает назвать эту землю обетованную землю. Потому что Бог послал их в эту землю с обетованием. Он сказал им: «Зайдите, я освободил вас из рабства. Я освободил вас из Египта. Теперь я имею кое-что хорошее, кое-что приятное для вас. Я обещаю вам землю. Я обещаю вам территорию. Я обещаю вам страну свою». Притом, это не просто будет какая-то земля, это не будет подобиться на любую другую землю. Это будет благословенная земля. И это будет земля, где течет молоко и мед. И Библия говорит, что они вышли из Египта и двинулись. Они направились в эту землю обетованную. Но что-то случилось для того, чтобы они могли дойти до хананейской земли. Им необходимо было пройти через пустыню. И первый стих здесь говорит нам, что случилось с ними, когда они дошли до пустыни. Библия здесь говорит: после всего народ двинулся. Они все время двинулись, они все время двигались. Но Библия говорит в этом же первом стихе, что и остановился народ в пустыне Фаран. То есть народ дошел до пустыни и все-таки остановился. Перестал двигаться. Дорогие мои, мы уподобливаемся сегодня на Божьего народа. И мы есть Божий народ на самом деле. Когда Бог тебя вывел из мира, это знал, в твоем сердце было какое-то ожидание, что Бог сотворит что-то для тебя конкретно. В твоем сердце ты знал, что Бог собирается изменить твою жизнь, чтобы она была намного лучше, чем она была в миру. Конкретно, когда вы пришли к Богу, вы пришли с каким-то ожиданием, что Бог сотворит что-то в вашей жизни. Вы пришли с осознанием, что у Бога сейчас есть план для вас. Что у Него теперь есть будущность для вас. И надежду
Поэтому вы пришли с Богом с ожиданием. И это не без основания, это не ожидание без основания. Это ожидание с основанием, потому что Бог вам обещал. Когда Иисус пришел на землю, и это то же самое, то, что Он говорит, когда Он приходит в вашу жизнь. Он сказал, вор приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Но я пришел в твою жизнь, и я пришел в твою семью, потому что я не вор, не чтобы украсть, не чтобы убить, и не чтобы погубить. Я прихожу с другой целью. И я пришел, чтобы вы имели жизнь, и имели ее с избытком. На этом основании вы строили ваши ожидания получить что-то великое, что-то приятное, какое-то более светлое будущее от Господа через вашу веру в Него. Но точно как израильский народ, в нашей жизни также появляется пустыня. И пустыня, которая появляется в нашей жизни, и я вам скажу, это не просто физически пустыня. Библия говорит, что все то, что происходило с израильским народом, Библия говорит, это прообраз того, что должно произойти с Божьим народом сегодня. Поэтому есть реальная пустыня в духовном мире для христиан сегодня. И когда эта пустыня приходит, мы должны прежде всего научиться из Старого Завета, из Ветхого Завета, что люди делали, когда пришла к ним пустыня. Они остановились. Поэтому мы должны были знать, что когда приходит пустыня в нашей жизни, это не время остановиться. Потому что мы должны учиться от их ошибки. Аминь. Мы не призваны повторять их ошибки, мы призваны учиться с их ошибки. Поэтому если они остановились в пустыне, это значит, Бог ожидает, чтобы мы продолжали двигаться в пустыне. Аминь. Теперь, когда Бог увидел, что они остановились, Бог вмешался, и Бог дал им определенные инструкции. И сказал им, чтобы они выбрали себе среди себя, из каждого колена, из каждого рода, чтобы они выбрали себе по представителю. Это значит 12 представителей, которые должны были взглянуть на Ананийскую землю. Почему Бог принял такое решение? Кто мне скажет? Почему Бог придумал злодеев? Почему Бог придумал о том, что необходимо, чтобы дети Израилевы послали людей, чтобы смотреть на Ананийскую землю, на обетованную землю? Я вам скажу. Это потому, что народ Божий вышел из Египта конкретным ведением. Что такое ведение? Ведение – это цель, к чему вы стремитесь. Ведение – это как точка стремления вашей жизни. Это ваши цель из мысли существования. Они вышли с какой-то целью. Они вышли с целью наследовать какую-то землю. Теперь они дошли до места, где они больше не могли двигаться. Что такое пустыня? Пустыня – это трудности, это неприятности. Это время, когда ты думаешь, что твои ожидания никогда больше не сбудется. Это когда все идет против тебя. И поэтому я говорю, что с верующими то же самое происходит, когда мы уже во Христе Иисусе. Это значит, теперь во Христе Иисусе будет такое время в твоей жизни, когда у тебя все будет сухо.
ka w pustynię. Когда ты начинаешь думать, что ничего не произойдет, ничего не изменится, я не знаю, Бог не работает, моя вера не действует, Бог помогает другим, а мне не помогает, я не знаю, все плохо, то же самое, как прежнему, еще хуже стало сейчас, когда я пришел к Богу, то есть это состояние пустыни. Это пустынное настроение. Здесь? То есть будет такое время в вашей жизни, когда все сухо, вроде бы все хорошо, вроде бы церковь, вроде бы собрание, я хожу. Но что-то я не исполняется чего-то, что вы ожидаете. Это не что-то необычное. Это нормально для каждого человека, потому что в пустыне Бог хочет проверить ваш характер. Бог хочет, чтобы ваш характер вышел. Бог хочет знать, если вы только пришли за хлебом, или вы пришли за Иисусом. Поэтому необходимо, чтобы ваше золото прошло через огонь. Потому что золото ощущается только в огне. Поэтому необходимо, чтобы пустыня была в вашей жизни. Но вы можете делать две вещи в пустыне. Либо остановиться, либо двинуться вперед, дальше. Прославлять еще больше Бога. Служить еще больше Бога. Но давайте посмотрим дальше. Почему все-таки Бог сказал, чтобы они выбрали эти людей и послали смотреть на землю эту? Я уже сказал, с одной стороны, потому что они вышли с видением. Они вышли с целью достигать эту землю, вышли с целью наследовать эту землю. Теперь слушайте что-то. Но когда они остановились в пустыне, началось умирание видения. И Бог это видел, что их видение начинает умирать. И некоторые из них уже думали, что это пустыня, там, где они находились, что это уже их дом. Что тут мы уже будем жить. Они начинают забивать. Почему они вышли, во-первых, из Египта? Они забили и начинают забивать, что это не назначение, это не их жизнь, цель жизни. Это не туда, куда они призваны. Дорогой мой, я не знаю, какое состояние у тебя во Христе сейчас. Но это не цель, это не конечная точка, куда Господь тебя зовет. Бог имеет что-то вещи, Бог имеет что-то прекрасное, Бог имеет что-то чудесное, что-то более фантастическое для тебя, чем то, что ты имеешь сейчас. Если ты остановишься, я буду только служить Богу так, и будешь обращаться по кругам, это не воля будет для тебя. Помнишь, когда ты пришел к Богу, ты думал, что ты всегда будешь жить в этой счастье, в этом радости. Да, ты можешь продолжать жить в такой же радости, как во время спасения. Ты можешь продолжать жить в такой же мире. Ты можешь продолжать жить в такой же изобилии душевного и материального покоя. Не остановись в пустыне, не остановись в середине дороги. Именно поэтому Бог сказал, выделите кого-то из каждого колена, чтобы было представители каждого, все колен, все родов Израиля, чтобы весь народ мог через своих представителей видеть эту землю впереди. То есть, когда он послал этих заглядатаев, это то, чтобы они взглянули на будущее. Дорогие мои, время от времени. Слушайте меня, пожалуйста, внимательно. Время от времени нам с вами стоит взглянуть на будущее, чему мы призваны. Я не имею в виду сейчас небо. Небо это прекрасно. И мы должны взглянуть постоянно на небо. Амин? Но я имею в виду, что ты должен взглянуть на будущее по его призванию. Допустим, я не всегда буду здесь. Пастором 1000 человек. Я смотрю время от времени на будущее, к чему Господь меня призвал. Я это знаю в своей душе, что что-то величие ждет впереди. Если ты бизнесмен, начни смотреть будущее. Ты можешь говорить, это будет через 40 лет, это будет через 30 лет. Да, пускай это будет через 30 лет, но начни взглянуть в это. Если ты говоришь, что я всего лишь год верующий, но я вообще не знаю, куда я иду.
тогда ты не верующий. Ты не знаешь, куда ты идешь. Это то же самое, что ты живешь в миру. Мы люди предназначения. И Бог имеет что-то великое для каждого из нас. Ты должен, если у тебя нет, как раз тебе надо выбрать себе загладать. Тебе надо начинать взглянуть на будущее. Бог их послал, чтобы они еще вспомнили, и чтобы они продолжали иметь под собой смысл жизни, чтобы они еще продолжали иметь под собой цели в жизни, чтобы они еще продолжали замышлять и размышлять о той прекрасной земле, куда Господь их выведет, о той земле, в которой течет молоко и мед, чтобы они продолжали мечтать об этом. Ты должен продолжать мечтать о том призвании, о той прекрасной будущее, которое Господь имеет для тебя, и оно будет со во имя Иисуса. Шпионы — это не для того, чтобы просто потом другим государствам делать вред. Здесь. Загладатели здесь, которые были выбраны, это чтобы у детей Израиля не было потеряно предназначение, видение. Потому что Библия говорит нам, что без видения с неба, что народ не обуздан. Без видения с неба народ не обуздан. То же самое для тебя. Ты можешь даже иметь видение и позволить это видение умереть. Дорогие мои, если вы видите когда-то, чтобы кто-то, который вроде бы сегодня ходит в церковь, все хорошо, активно служит Богу сегодня. Может быть, это именно он тебя привел в церковь. Он тебя привел в церковь 2 месяца тому назад, а теперь его уже нет. Чего-то я его уже не вижу. Чего-то я еще уже его не вижу. Ему никогда прийти Боже. Почему такое вещи происходит? Потому что люди потеряли видение. Потому что они не послали шпионов. Они не духовный мир, они не взглянули духовным глазом вперед. Взгляни, дорогие мои, начните смотреть на вашу жизнь 20 лет впереди. Я это делаю за себя. Я смотрю на 20 лет вперед. Я строю. Даже я читал одно приложение однажды. Есть один проповедник, его зовут Oral Roberts. Он говорит, теперь, когда он добивался очень много Бога, он говорит, самое лучшее в жизни — это смотреть вперед на лет 15 и начни строить свою жизнь не отсюда туда, а оттуда сюда. Не поняли, да? Это сила видения. Это сила направления. Это сила помышления и размышления. Это есть сила вид вперед. И ты не остановишься никогда. Вид вперед. И ты не устанешь. Вид, смотри вперед. И твоя сила постоянно будет обновляться. Смотри вперед. И огонь всегда будет гореть в твоих костях. Смотри вперед. На 20, 10, 30 лет. И живи вдохновением. Живи с радостью. Живи с энтузиазмом. Дорогие мои, если вы есть человек, который всегда смотрите на вперед, вы всегда будете побеждать сегодня. Человек, который смотрит вперед, будет шагать над своими горами. Будет шагать над своими проблемами. Человек, который смотрит вперед, он будет перешагнуть препятствия времени. Потому что он идет туда. Но человек, который смотрит на сегодня, он видит только эти препятствия. Он только прикасается, как это, притыкается и падает. Потому что он смотрит на сейчас. А здесь вполне преграде. Но если он не смотрит на землю, не смотрит здесь, он смотрит туда, он будет шагать. Он будет перешагать эти препятствия.
Ni sastre da touch for your money. Ni try to view easy. Now it's very many problem in udashi na prepare the very many money. Smutri to that is smutri takti bia the students. Etu zemlu. Abetovanu. Katuri. Gospel the way that be. Then I go boy uboga yes zemla abetovanu la catch the business. Serious na. O nível yes zemle abetovanu la te bia concrete. Abesh não quer ganhar gavaru a soyom vide ne zes na sene. Eta pata muita moya yes vas mojno seta gavarit. O vas moje binete te vas mojno seta gavarit. Seta sene no vashem serse. Bog duhom setem palogish tuta. Ife moye te eta gavarit sibia. Karoshi ani pashli. Ani pashli to pashol. Razveshiki molase. Zagladate pashli i давайте будем считать, пожалуйста, 26 стиха. И весь мотрев землю развратились они через 40 дней. Извините, возвратили они через 40 дней. Они вернулись. Слава Богу, что не остались, да. Возвратились они через 40 дней. И пошли, и пришли к Моисею и Аарону, и как всему обществу сынов Израилевых в пустыню Фаран, в Кадес, и принесли им и всему обществу ответ, и показали им плоды земли. И рассказывали ему, и говорили: мы ходили в землю, которую ты послал нас, в ней подлинно течет молоко и мед, и вот плоды ей. Теперь плоды, которые они принесли, они должны были играть роли, как это по-русски, лучше говорить, роли импульса, побудительный, что-то, стимула, да? Стимула. Плоды, которые они привезли, должны были играть роли стимула. Стимулы. То есть это должно быть стимулировать их. Тому это должно быть побуждать и возбуждать их стремление в будущее. Побудить их видение, их цели, их желание стремиться на будущее. Дорогой мой, если ты всегда будешь смотреть на будущее, ты увидишь, что тебя ждет какие-то огромные хорошие плоды. Если ты будешь смотреть на будущее твоего призвания, ты увидишь, что выгодно ходить за Богом. Ты увидишь, что там, когда ты дойдешь туда, ты скажешь в конце концов, что стоит любой затраты, стоит любой потери, стоит всего, чтобы достигать того, к чему Бог тебя призвал. Потому что там будет всегда плоды. В конце плоды есть. Даже если ты страдаешь сегодня, пустыня, то есть возможно, что там нет воды, им нет воды пить. Но в конце их путешествия есть плоды, которые ждут им. Даже если у тебя в христианской жизни своей нет воды, нет никакого утешения. Но в конце, когда ты смотришь на будущее, ты видишь плодов, которые ты принесешь в своей жизни. Если ты будешь смотреть в будущее, ты увидишь мед. Даже если у тебя теперь нету сахара, чтобы пить чай. Но когда ты смотришь на будущее, к чему Бог тебя призвал, не только сахар там будет, но и мед в изобилии.
Ataje malako. Sisha su tebia deto malako to be pit. Mestes katoli možda pit coffee. No tak da te smožeš pit malako, ni tolika s coffee, bude tak mnoga malako što daje te national pit malako šajem. Jeste tebia kanešta na ravesa. Smotref buduše. Smotref zemlju abetovanu. Ani prinisli. Plot, plade. Ani prinisli. Vest atom to što tam jest. Ni stoji возвращаться sa nazad. Tam kuda medium все есть. Для того, чтобы вести здесь жизнь с избытком. 29 стиха. Давайте 28. И рассказывали ему и говорили: мы ходили в землю, в которую ты посылал нас, в ней подлинно течет молоко и мед. Подлинно. Дорогой, все то, что Бог тебя обещал в своем слове, даже если на сегодняшний день для тебя это кажется парадокс или иллюзия какая-то, для тебя все обетование кажется пока nonsense. Это нереально на Украине, только в Америке она реально. Даже если все Божье слово кажется тебе, что ничего не исполняется в твоей жизни, только в жизни других исполняется. Когда ты начинаешь смотреть и взглянуть на будущее, ты увидишь, что подлинно сказал Господь. Подлинно, говорит Господь. Подлинно сказал Он. Вы видите, именно из-за этого подлинно, именно из-за этого слова упал Адам и Ева. Потому что дьявол подошел к ним, и вы можете читать потом, у нас нет времени, Бытие 3 глава, дьявол подошел к Еве и спросил: подлинно ли сказал Господь? Дьявол еще не менял свою тактику. Дьявол все еще такой же обманщик. Дьявол всегда будет вас поставить в таких обстоятельствах, где вам будет удобно отрицать и сомневаться в Боге. Дьявол всегда будет ставить вам обстоятельства, в котором он будет задавать вам постоянный единственный вопрос: подлинно ли сказал Господь? Подлинно ли сказал Господь? Если вы будете смотреть на обстоятельства эти, которые дьявол ставил вокруг вас, вы скажете, что дьявол, нет, это не подлинно, сказал Господь. Как Ева, она смотрела: нет, не может быть подлинно, сказал Господь, потому что это плод приятный для зрения. Приятный для взгляда. Но Бог не призвал нас смотреть на обстоятельства. Бог говорит смотреть на будущее. И когда эти выглядатели смотрели на будущее, они принесли весть о том, что все то, что сказал Бог, это подлинно так. Вы поняли, что я говорю? Если вы будете смотреть, дьявол всегда приходит с этим искушением. Подлинно ли? Подлинно, неужели это будет со мной? Я знаю, что это бывает с другими. Бог исцеляет других. Бог благословляет финансово других. Но со мной, неужели Он меня тоже благословит? Неужели и меня Господь благословит? Я не думаю. Неужели это сработает с тобою? Ты там работаешь. У тебя даже нет работы. Подлинно ли Бог обещал? Если ты начнешь взглянуть на будущее, ты скоро убедишься, что действительно подлинно. Всякое слово Божье, которое здесь, оно подлинное. Оно правда истина. Он не человек, чтобы лгать. Или сын человеческий, чтобы обманывать. Он не может лгать или обманывать. Все слово, которое здесь сказано о верующем человеке, о тебе, это правда истина. Если Библия говорит, что Иисус Христос обнищался. Когда он жил здесь на земле, у него даже не было денег, чтобы платить за налоги. Ему надо было сделать чудо. Когда он был здесь на земле, он говорит, что у меня нету
Pastor Raskladosh kush dresfat. On a nesha usa shtobite abagati usa. Nitoka na kreste, that give gist. Shtobite abagati usa. Tak? Yes, tak. Eta bagasva, yes, for you. Diavu ite, national zamnivasa, vetom, vasmoja lieta, ni ujile eta tak, podli nadi, eta podli na daragoy boy smotri budushe. Iguaria hoje molusa, eta balezin, eta sio bila umeya sujizin balela, sio jizin, no, ziza meya pomolinis, ni vasmojna. Smotri, period. To bidisa sto podli na, to sto skazati bia gospod. Ni ujele moje muj vranyosa, ni ujele moja semia uspakwesa, ni ujele moje muj pelestani jit Goliath ipit. Smotre na to sel, katoni gospod imed la tebe, shimu ante be preservait, te vidish, sto gospod, bes razreshine ete probleme, ni das tebe tu zem la betovanu, paitamu, bogu vegodna, razreshito ive semene probleme, bogu vegodna, chobi to emuj pakausa, bogu vegodna, chobi onvenusa, do bogu vegodna, chobi tebe bil mir, paitamu ta oni meje ta buldushet la tebe, paitamu tene dojdi smotrit na nastayache, te smotrit na zapta, smotrit na buldushet, driga isa tuda, te pereshat nyosh eta nastayache, ite naspedu izemle, ite obedisa, sto podli no, te shot malako imiot, na to Israel. No budem tishta dash, etani fieto shtani prinisli. Vase de vata vastika. No naro jivushi na zemle tot. Vevirite, yashu am sutas kazat abetik ludei. Katune gavari as this. Unikes adno kashesfa. Toshto ani privately did pravdidi. Ani privately gavari pravdu atom toshto ani vidiat. Ani eta gavaret kak ano jest. Давайте будем считать, что еще они видели там, кроме молоко, меда и плода. Что они еще видели там. Но народ, живущий на земле той, силен. И города укрепленные. Весьма большие города. И сынов Янакове мы видели там. Янакове, это были войны. Синие войны того времени. Это был народ, который бьет всех на битве. Амалик живет на южной части земли. Амалики тоже. Хетей, Евисей и Аморей живут на горе. А на ней же живут при море и на берегу Иордана. То есть эту землю эта земля окружена сильными людьми, которые не хотят, или которые сами хотели бы обладать себе этой землей. Но Ханеф успокаивал народ перед Моисеем, говоря, пойдем и завладеем ей, потому что мы можем одолеть ее. А те, которые ходили с ним, говорили, мы можем идти против народа сего, ибо он сильнее нас. Скажите мне, пожалуйста, то, что говорит народ, и то, что говорит Халев, то прав. Истинно говорит, ну, то есть объективно так смотреть. Нет, если, что они там видели, короче, когда они там были, правда ли, что эти люди сильные, правда ли, что они не могут, да. Что они там увидели, они воистину там видели эти народы там. Они правду говорили, они не придумали этого всего, серьезно. Слушайте, они не придумали эту историю. Воистину эти люди там жили. И воистину эти люди сильные. Это то, что они видели, серьезно. Давайте будем считать дальше. 32 стиха, 33 стиха. И распускали худую молву о земле, которую они осматривали между сынами Израилевыми, говоря
Земля, которую проходили мы для осмотра, есть земля, поедающая, живущая на ней. Это правда? Это правда? Читаю дальше. Поедающая, живущая на ней, и весь народ, который видели мы среди ее, люди великорослые. То есть гиганты. Почему они говорили, что это земля, поедающая, живущая на ней, потому что не земля сама кушает, поедает, не земля сама уничтожает. Вы, конечно, понимаете. Но это обозначает люди, которые живут на этой земле, вокруг этой земли, они поедающие, они убивают людей, они не хотят других. То есть они войны, они сильные, и они уничтожают своих противников. И это правда, дорогие мои. Это факт. Вы умолчали, да? 34 стих. Там видели мы и Исполинов. Это как гиганты, да, правда? Там мы видели Исполинов, то есть крупные люди, богатыри. По-русски это богатыри называется, да? Сынов Янаковых от исполинского рода. И мы били в глаза наши перед ними, как саранча, такими же били мы и в глаза их. Вам тут получилась и беда. Дорогие мои, тут их беда получилась. Тут они заработали себе двойку. Теперь, какая разница между тем, то, что говорит народ, 10 человек и то, что говорит Калев. Разница заключается в том, что Калев видел глазами Божьими, а эти люди видели своими собственными глазами. Вы не поняли? Я вам скажу, какими глазами видел Калев на эту землю. Откроем, пожалуйста, с вами Второзаконие 11. Второзаконие 11. Это 5 книга Моисея. 24 и 25 стихи. 11 глава, 24-25. Пожалуйста, давайте мы не будем ходить сейчас сюда-сюда. Давайте будем слушать словами, только что подходим к моему интересному счастью. Поэтому садитесь на ваши места. 24-25 стихи. Бог говорит им, или вернее, когда Бог избавил их из Египта, Он дал им слово. Дорогой мой, точно таким же образом, как Бог дал израильтянам слово при избавлении из Египта, Он дал тебе также слово, когда Он тебя спас. Дорогой, вспомни твоего дня спасения. Помни твоего дня, когда ты покаялся, первые дни. Ты имел какую-то надежду, какое-то стремление, какую-то цель, какое-то видение в твоем сердце. Это было то слово, которое Бог вложил в твоем сердце. И таким же образом Бог проговорил израильтянам, когда Он освободил им. Давайте послушаем, какие слова проговаривал Бог им тогда, когда Он избавил их. Что Он сказал им, что Он обещал им. 24 и 25 стихи. Бог говорил им, когда Он выводил их из Египта. Всякое место, на которое ступит нога ваша, будет ваше. Всякое место, ты ходишь так, на которое ступит нога ваша, будет ваше. Бог сказал им так. От пустыни, там, где они остановились,
Pashimani Asanovilis, Anizabili, Shtobogu, Jeskazao, Siakoye Mesa, Nakatore, Stupid, Nagatoi, Ani, Twai, Fushaya Tapustina, Katote Naolisa. Bog, produce material pustine. Kadaona Sobodili. Par exemple, primito pustine, Katote Naolisa, Kat Normane. Vesh. Et à Adnoestek, Veshe, Katolete, Dojem Pakaria. Te prizvan pakariat, te prizvan pabedit eto pustinio, te prizvan tranchezovat istoyat nat eto pustinio, ni pod eto pustinio, ni pod eto abstoyat eto situasi, ni pod etim abstoyates form. Bon domarit, si akwe mesta, negatorit wo nega stupid, fushaya pustine for your budet. Budet vashe. Ot pustine ilivana, ot reiki. Reki Yefrata, daje domaria zapadnava, budut predeli vash. 25 stik. Interesting stik 25. Давайте посмотрим вместе. Никто, и никто. Позвольте мне, вы не закроете это место, но позвольте просто мне вернуться к числам 13, 30 стих. Вам не обязательно открыть, но я открою. Бог говорил им вначале, зная, с кем они встретятся на дороге. Зная, кто живет на этой земле, и вокруг той земли, куда он их направляет. Он, зная эти всех людей, сказал им, никто не устоит против вас. Никто не устоит против вас, включая сынов Янаковых, включая Амалик, включая Хатей, включая Евусея, включая Аморея. Все, которые живут там. Бог знал, он говорит, никто. Дорогой мой, если мы будем знать с вами, что Бог знает все проблемы, с которыми тебе приходится сталкиваться или столкнуться в жизни, ты бы знал, что это не проблема преодолеть их. Потому что Бог поставил их там, чтобы ты мог преодолеть их. И он же тебе дал слово, дорогой мой, на работе у тебя, чтобы не стояла против тебя. Бог говорит, ничто не устоит против тебя. У тебя в соседнем, в обществе, в семье, в деревне, в даче, чтобы не стояла против твоего ведения, чтобы не стояла против твоего продвижения в период, Бог говорит, пускай стоят, но они не устоят. Да, они стоят временно, но устоять же не смогут. Есть время между стоять, и есть разница между стоять и устоять. Они стоят, пока ты не пошел против них. Но когда ты начинаешь и давить против них, они, получается, не устоят. Хорошо. Давайте прочитаем до конца этот стих. 25 стих. Никто не устоит против вас. Господь Бог ваш наведет страх и трепет. Вернемся, пожалуйста, числа. 13 глава. Баката бабария бахуба секете бабария касантоя. Слава тебе, Господь наш Бог, ты велик всех богов. Это я просто истолковал вам то, что я говорил на языке. 31 стих. Но Алеф успокоивал народ перед Моисеем, говоря, пойдем завладеем ее. Потому что мы можем одолеть ее. Теперь давайте посмотрим, пожалуйста, то, что говорил Алеф, он не начал вступить в спор с этими людьми.
On natrysał, що там живуть ісполини. Он натрисал, что там живут гиганты. Он не отрицал, что там жили и живут великие войны. Он не вступил в спор. Но он говорит, несмотря на то, что они там есть, несмотря на то, что там есть исполины, несмотря на то, что нас окружают гиганты, несмотря на то, что они лучше войны, чем мы, несмотря на то, что они великие и высокоростные, чем мы, несмотря на всего этого, давайте пойдем и овладеем ею. Ибо Бог уже нам сказал, когда мы еще были в Египте, что идите, овладейте эту землю, и ничто не устоит против вас. У тебя может быть 100 проблем. 1000 проблем. Смотри через эти проблемы сейчас и говорю, если Бог мне обещал, если Бог мне сказал, если Бог сказал, ты будешь иметь жизнь с избытком, какая бы у меня ни была обстоятельства в настоящее время, я достигну землю, я достигну цель, я дойду до того, то, что Господь имеет для меня. Народ видел на исполинов. И они сказали, давайте посмотрим, что они говорят. В 34 стихе. Там видели мы исполинов, сынов Янаковых, от исполинского рода. И мы были в глазах наших перед ними, как саранча. Оскорбление какое-то. Народ Божий говорит о себе такой-то. Вообще-то я не сказал вам, о чем я проповедую. Тема моей проповеди – это психология саранчи. Я проповедую на теме психология саранчи. У некоторых из вас такая психология. Когда ты начинаешь увеличивать и преувеличивать способности твоей проблемы, ужасом твоего обстоятельства, когда ты начинаешь увеличивать это Божье, чем твоего Бога, у тебя психология саранчи, дорогой мой. Когда ты начинаешь говорить, что у тебя такой проблем, ты говоришь до завтра, насколько он велик, насколько оно могущественное, насколько это болезнь неизлечимая, насколько тысячи люди уже умерли с этой болезнью, насколько твоя семья ужасная, насколько твой муж ужасный, насколько он пьет, насколько он тебя бьет, насколько все плохо в доме, что ты уже даже забыл о том, насколько могущественный твой Бог. Ты саранчи. Это люди, у кого есть теология саранчи, так говорят. Это люди, у кого есть теология саранчи, смотрят на свои проблемы и думают, что все. Дорогой мой, ты спасен, если ты не знаешь. C'est дитё Божие. Это для вашей информации. В глазах наших, как саранчи. Какое бы у меня ни было тяжелое обстоятельство, я всегда стремлюсь в этом обстоятельстве, в этом тяжелом случае смотреть на могущество моего Бога. Старайся видеть Бога больше, чем это обстоятельство. Старайся видеть Бога больше силы, чем всякие проблемы, которые может идти против тебя. И это было то, что имел Ханеев. И давайте посмотрим, кто победит, кто лучше, кому лучше. Калев или эти люди, которые говорили то, что они видели. Калев не отрицал, что действительно там были гиганты. Да, в твоей жизни есть гиганты, есть проблемы нерешимые. Это тобой нерешимые, твоими физическими, естественными человеком. Но ты с Богом, ты дитё его, с Богом все разрешимы. Поэтому, если повышение цены идут в городе, и в стране Украины,
Ni ważne skолько procentów uwelishivane sene. Because no ya detia Boga, paitabu gospel mene misusa. Ya molus, ya pastagnov levayo. Što prieta mu velishine senov, sen, ya ga uje luboy ruski yazi senov. Хорошее. So, so Господь важно сколько процентов есть это увеличение сен, now you одно, что ты, Господь, обеспечитель мой, поэтому я повелеваю деньги прийти, с востока деньги прийти, с запада я выпускаю деньги в свои руки, именем Иисуса. Я повелеваю север опускать деньги на мой путь. Во имя Иисуса, юг, опускать деньги на мой путь. Именем Иисуса Христа, я повелеваю контрактов идти ко мне. Я повелеваю клиентов идти ко мне. Во имя Иисуса, я не буду деградироваться. Я не буду уменьшаться. Я буду увеличиваться. Во имя Иисуса, я повелеваю рост. Рост во имя Иисуса. Рост уровня жизни. Рост зарплаты. Рост самоощущения. Я повелеваю. Дорогой мой, есть эти деньги, есть эта зарплата, есть это увеличение где-то в космосе. Ты сделай это твоим. Поэтому ты ходи в церковь. Не чтобы играться или стать религиозным. Я хочу в церковь сюда. Но что пользу? Используй твою веру. Активизируй. Содействуй твою веру. Вау! Давайте посмотрим еще 13 главу. Того же самого числа. Я еще просто, чтобы вы видели результат. Или плод действия халев и плод и результат действия те остальные люди. Давайте будем читать 36 стиха. 14 глава. И те, которых посылал Моисей для осмотрения земли, и которые, возвратившись, возмутили народ против него, все общества, распуская худую молву о земле, сие, распустившие худую молву о земле, умерли, быв поражены перед Богом. Посмотрите сюда. Почему я вам сказал, что Халев не отрицал эти обстоятельства. Он не отрицал, что там жили и живут исполнили. Он не отрицал, что там люди высокородные шаманы. Мы не отрицаем симптомы, что у меня есть болезни или проблемы. Мы не отрицаем. Но мы не отождествляем, мы не возвеличиваем проблем больше, чем решение. Больше, чем Бога, больше, чем того Его слова, то, что Он говорит о нас. И, дорогие мои, вы видите, что Бог говорит об этих людей? Он сказал, они распускали худую молву. Это значит плохую весть. И это есть грех. Всякий человек, слушайте сюда, кто увеличивает и прославляет его обстоятельства, его проблемы, его трудности, говорит больше о его трудности, чем Бога. Он распространяет плохую, худую молву, и он грешит. Поэтому такие люди, они поражены идут. Не умерли, но поражены идут. Такие люди не возвещаются. Они всегда низкие люди. Дорогие мои, Бог твой больше, чем твои проблемы. Начни распускать не плохую молву, но добрую молву. Что такое добрую молву? Слово, которое Бог говорит о тебе, о твоем обстоятельстве.
И давайте посмотрим, что случилось в Хале. 38 стих. Только Иисус, сын Аниф, Навин, сын Навин, это друг Халева, они вместе говорили о Роше. И Халев, сын Ефони, остались живы из тех мужей, которые хотели осматривать землю. Каждый получил, что он исповедовал. Наблюдай за твое исповедание. Дорогие мои, смотри на свои обстоятельства сегодня и видь одновременно то, что говорит о тебе Господь. Я хочу, чтобы мы быстренько посмотрели на мое время уже подошло к концу, но я хочу, чтобы мы быстренько посмотрели на обетование Божье. Если Бог тебя призывает делать что-то, или если что-то лежит на тебе сердце, это Бог тебя говорит, между прочим, я не хочу, чтобы кто-то, кто ходит в эту церковь, кто член этой церкви, пропустил эти семинары 3 дня, понедельник, вторник и среда. Я молюсь, я прошу во имя Иисуса. Это ради себя. Не едете на дачу в это время. Вы должны прийти сюда. Потому что это вам поможет. Я буду говорить на тему, как слышать голос Бога. Это будет здесь, 10 часов завтра, послезавтра и среда. 10 часов по 11. Даме до часу. Это будет очень важно. Слышание голос Бога. Многие из вас вы не знаете, как слышать голос Бога. Вам надо быть там. Это будет продолжительно. Нежелательно пропускать ни один день. А в четверг у нас будет обычное собрание 19 часов. И будет проповедовать пастор церкви Слова жизни. Его зовут Дима Масон. Хороший брат. И он будет здесь проповедовать в четверг. Но до этого давайте закончим эту проповедь. Окей. Если Бог поставит что-то в вашей жизни, у вас есть какое-то видение. И вы даже не знаете, Бог ли это поставил или я сам. Но если это добрая весть, и это не гордость, это не какое-то превозношение, и дьявол испугает вас, дьявол напугает вас, дьявол все сомнения в ваши путь, что тебя убьют, ты умрешь, ты не сможешь, ты не способен, ты недостаточно силен, ты недостаточно мудрый бизнесмен или бизнесменка, у тебя ничего не получится. Если дьявол тебе говорит такие вещи, напомни ему слово Божье, тогда открой и напишите или купите кассеты эту проповедь сегодняшней. 2 Коринфянам, давайте откроем вообще-то, давайте откроем 2 Коринфянам 3 главы. 2 Коринфянам 3, 4, 5. Если дьявол тебя или вам говорит что-то о том, что ты не можешь, ты не сможешь делать то, ты не сможешь того, скажи ему слово Божье. 2 Коринфянам 3 глава, 4-5 стихи. 2 Коринфянам 3, 4, 5. Такую уверенность мы имеем в Боге через Христа. Когда дьявол начинает тебя говорить, ты не можешь что делать, у тебя не получится, открой это место Писания. Считай вот так. Такую уверенность имею я в Боге через моего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Что за уверенность? 5 стих. Я уверен в Боге через Иисуса Христа. Не потому что, чтобы мы сами, или я сам способен был помыслить, что от себя. Но как бы от себя, не как от себя, но способность моя от Бога.
Spasopnos maya boga yas magdu ya tas delayo. Потому что моя способность биваме. Моя способность в моем Боге. У меня есть Бог, который способен. Ты способен вместе с Богом. Ты можешь. Ты сможешь. Смотри на эту проблему в глаза. Но я смогу. Ничего не поделаешь. С Богом я смогу. Потому что эта способность не от меня, от него. Жалуется ему. Филиппийцам, 4 глава, 13 стих. Давайте откроем. Ба-ба-ба-ба. Аллилуйя. Филиппийцам 4:13. Есть такое в Библии вашей? Серьезно? Филиппийцам 4:13. Есть такое, да? Что там написано? Все могу в укрепляющем меня Иисуса Христа. Все могу. Станьте и скажите это Богу и вашим обстоятельствам, скажите это дьяволу, скажите это бесам, скажите это проблемам, скажите это исполнам. Все могу. Поговорите с Богом о ваших обстоятельствах. Смотрите на будущее. Смотрите 20 лет вперед. Смотрите 30 лет вперед. Смотрите 15 лет вперед. Отвергните от себя психология саранчи. Отвергните от себя психология саранчи. Отвергните от себя психология саранчи. Имейте дух халева. Дух Иисуса Навина. Дух победителя. Дух завоевателя. Я все могу. Я все смогу. Ибо моя способность не от меня, моя способность от Бога моего, через Христа Иисуса. Поговорите с Богом. Просто проговорите вашим обстоятельствам, что те обстоятельства меняются, те обстоятельства изменятся, те годы сдвинутся.